Когда я управился со всем этим, было уже 4 часа. Но темнота стояла такая же, как в полночь. Едва колокол пробил 4, в парадную дверь постучали. Я спустился вниз и отворил со спокойной душой. Чего мне теперь было бояться? Вошли 3 и как нельзя более учтиво сообщили, что они из полиции. Сосед слышал ночью крик. Возникло подозрение, что совершено злодейство. Об этом сообщили в полицейский участок, и они, полицейские, получили приказ обыскать дом. Эдгар Аллан По. Сердце-обличитель.